Феникс. Горящая ярким пламенем. Мифологическая птица. Известна в мифах разных культур. Феникс живет от 500 до 1500 лет. И, чувствуя свою смерть, сама себя сжигает дотла. Однако из пепла возрождается вновь. Либо как птенец, либо как уже взрослая особь. Феникса часто связывают с солнечным культом. Считалось, что Феникс имеет внешний вид, похожий на